Аниме рингтоны, есть такое приложение. Здесь есть топ аниме. Good Anime Girl Song. Аниме 3. Japanese Drum. Фанни аниме. Death Note Keikaku. FMA Nani. Хёка Ваташи. Сонг Рингтон. Акацуки. Паразит. Оп Баттл. Эпик аниме. Дежавю. Running in the 90s. Прайер. Евробит аниме. Атака титанов. Дораэмон. Драгон Белл Супер. SFX аниме. Anvil Drop. Здесь, кажется, отдельные звуки какие-то. Блюшин. Critical Point. Дон и Белл. Epic Fail. Good аниме. Данке. Данкешон. Did you call? Go. Спасибо. Вот так неожиданность. Аниме радио. Здесь только 3. Вот воковое-то выберу. Воковоид — это тот, кто поет. Так в Японии называют. Аниме-квоты еще есть. Но здесь, кажется, находить что-то аниме какое-то и персонажа. Сам не знаю. Вот Арабай Рэнджи. Сейчас попробую ввести кого-нибудь. Пойдет. Карен Арараги. Кайоми Арараги. Кайоми Арараги. Арараги. Кайоми Арараги. Да, Бакамоногатари, да. Это из истории монстров, да. Давайте и Шинобу. Шинобу. Сакамото дес. Шинобу. Вот, Моногатари. 2 сезон, да. То самое. Есть аниме звуки. Неко. Пхука. Килл. Кагуя-сама. Опенинг.
Ну, пусть будет первый. Он самый интересный. Джорджа есть, Buzzer Adventure какой, в общем, много-много здесь. It's Friday. Нагатора-сан. Опенинг. Так. Хантер Хантер. Также есть обои. Наруто и всякие другие. Ну, кстати, у меня на обоих вот такая вот есть. Она где-то там была. Вот, пожалуйста. Ну и настройки здесь скучно. Купить премиум и получить прошлые рингтоны. Вот и все приложение.